Welcome back. Хорошо, добро пожаловать. You have a good weekend, I hope. Я надеюсь, у вас были классные выходные. I had some nice adventures in Odessa. У меня были какие-то хорошие приключения в Одессе Kishinev. и в Кишиневе. Some interesting driving through the countryside. Очень интересная прогулка по побережьям. I guess you go through this sort of pretend country between Ukraine and Moldova, is that right? Вы типа знаете, что есть какая-то воображаемая страна между Украиной и Молдовой, да? Приднестровье. So anyway, last week we started with some apologetics and Christian evidence. Хорошо, на прошлой неделе мы изучали апологетику и христианские доказательства. And then we did some in-depth Old Testament Bible study. А потом мы изучали по Ветхому Завету Библию. And now we're going to do some New Testament in-depth Bible study. А сегодня мы будем изучать по Новому Завету Библию. And then tomorrow we'll do some more Christian evidences things. И завтра мы будем еще некоторые апологетические вещи делать. Sounds great to me. Для меня звучит классно. Now, last year in San Diego, Хорошо, в прошлом году в Сан-Диего we decided to have a whole year theme on Jesus. мы решили целый год посвятить теме Иисус. So every week we memorized verses about Jesus. Каждую неделю мы запоминали стихи об Иисусе. We had a whole conference just dedicated to Jesus. У нас была полная конференция, посвященная Иисусу. And so we spent a lot of time studying the Gospels, obviously. И мы, конечно же, потратили много времени, изучая Евангелие. The Gospel I've done the most studying in is John. Самое такое Евангелие, запомнившееся, было нам Иоанна. That's probably my favorite. Наверное, это мое любимое. And also Luke, studied that a lot. И также Луки я изучал много. And then also Mark. И также Марка. And the one I've studied the least in actually is Matthew. И то, что я изучал меньше всего, на самом деле, это Матфея. I think it's Max's favorite, yes? Наверное, это любимая Макса Евангелие. That's great. Это здорово. So I was preparing for the class today. Я сегодня готовился к нашему уроку. And I brought all my material, but I forgot. И я принес весь мой материал, но я забыл, I only had the first 4 chapters prepared. что у меня приготовлено только первые 4 главы. So I had a lot of work to do last night. Поэтому вчера мне пришлось много потрудиться. So I got through the 7th chapter. Я дошел до 7 главы. So we're only going to study the first 7 chapters of Matthew. Поэтому мы сегодня только первые 7 глав Матфея будем изучать. But that's more than enough material. Но это более чем достаточно материала. So the theme of Matthew is this. То есть тема Матфея вот какая. The Messiah is here. Мессия здесь. And he's brought salvation. И он принес спасение. Now, I teach a class from shadow to reality. Я преподаю занятия из тени в реальность, Where I try to show how Jesus is revealed in the Old Testament. где я пытаюсь показать, как Иисус изображен в Ветхом Завете. And when I teach this class, I make the claim. И когда я преподаю, я делаю заявление. The theme of the entire Old Testament. Тема всего Ветхого Завета. Jesus. I'm sorry. Извините. Jesus is coming. Иисус придет. And he's bringing salvation. И принесет спасение. And the theme of the New Testament. И тема Нового Завета. Is Jesus is here. Иисус здесь. And he's brought salvation. И он принес спасение. So therefore, if this is the theme of Matthew, И поэтому, если это тема Матфея, it's really just the theme of the entire New Testament. то также это, по сути, тема всего Нового Завета. Now, let's look at what I believe personally is the theme passage in the book of Matthew. Давайте посмотрим на то, что я лично верю, это отрывок темы Нового Завета. It's Matthew 5:17. Матфея 5:17. Конечно. Это настоящий Матфея в начале. Yeah, please. Не думайте, что я пришел отменить закон или пророков. Не отменить я пришел, а исполнить. So Jesus is saying, I'm not getting rid of the law. Иисус говорит, я не пришел отменить закон. I'm fulfilling the law. Я исполняю закон. In this case, of course, the law would be the law of Moses. И в этом случае закон имеется в виду закон Моисея. And the Sermon on the Mount is his explanation of this. И его проповедь Нагорная – это объяснение этого. But this is a very, very deep statement. Но это очень-очень глубокое заявление.
Jesus fulfilled the law in at least 4 ways that I can think of. Иисус исполнил закон, по крайней мере, 4 способами, о которых я могу подумать. First Во-первых, is that he fulfilled the law. Он буквально исполнил закон. In other words, what I mean, Другими словами, что я he's имею в виду? the only human being Это единственный человек, who actually obeyed the law. который на самом деле подчинился закону. In Leviticus 18 verse 5, В Левитам 18 стих 5 it says, do these things and you will live. сказано: делайте вещи, и ты будешь жить. Well, what's the problem with that? Ну какая с этим проблема есть? We can't. Nobody did all these things. Никто никогда не сделал эти вещи. So nobody lived. И никто, значит, не жив, получается. But Jesus fulfilled the law Но Иисус исполнил закон, in one sense, и в одном смысле этого слова in that he's the only human who actually obeyed the law. это то, что он единственный человек, который на самом деле послушался закону. But he fulfilled the law in at least one other important sense, Но он исполнил закон еще, по крайней мере, в одном очень важном образом. in that in his life, Это что в его жизни he met the requirement of the law он встретил требования закона for us. для нас. Because, like it said in Leviticus 18 verse 5, Как говорится в Левитах 18:5, if you do these things, если ты делаешь эти вещи, you will live. ты будешь жить. Alright, but what if you don't do these things? Но что если ты не делаешь этих вещей? Then you'll die. Тогда ты умрешь. So Jesus died. Поэтому Иисус умер. So Jesus fulfilled the law by his life, Поэтому Иисус исполнил закон своей жизни, in one sense, в одном смысле слова, but he also fulfilled the law но by также он his исполнил death, закон своей смертью, in another sense. в другом смысле. So he fulfilled the law in that he obeyed it fully, То есть он полностью исполнил закон и полностью был послушен ему, but he also fulfilled the law by taking the punishment for those who don't fulfill it. но также он исполнил закон тем, что принял наказание за тех, кто его не исполнил. And point number 3, I think, is the principal idea in Matthew. И третья вещь, это, я думаю, принципиальная идея в Матфея. He fulfilled the law Он исполнил закон in that his life is the fulfillment of the prophecies of the Old Testament. в том смысле, что его жизнь стала исполнением пророчеств в Ветхом Завете. And we're going to see this is a very broad concept that's followed throughout the entire book of Matthew. И мы посмотрим, что это очень глубокая концепция, которая проходит через всю книгу Матфея. Now we'll see that Matthew says again and again Мы and видим, что again Матфей снова и and снова и снова говорит, that he fulfilled the prophecies. что он исполнил пророчество. But Matthew talks about it in many, many more ways. Но также Матфей об этом говорит многими другими способами. He fulfills the prefigures Он исполнил предначертания, and the foreshadows. прообразы. All the stories of the Old Testament are about Jesus. Все образы Ветхого Завета, они насчет Христа. All the major figures in the Old Testament are about Jesus. Все основные личности Ветхого Завета, они косвенно на Христа. And we're going to see this is a theme that Matthew comes back to again and again and И again. мы увидим, что к этой теме Матфей возвращается снова и снова и He'll снова. show us that all the laws are about Jesus. Он покажет нам, что все законы о The Христе, sacrifices are about Jesus. жертвы о Христе, The history is about Jesus. история о Христе, The festivals are about Jesus. всякие праздники тоже насчет Христа. And then there's the sense in which he fulfilled the law И также есть еще один момент, каким образом он исполнил закон in the context of Matthew 5:17. в контексте Матфея 5:17. He fulfilled the law Он исполнил закон, in that he told us what the law was about the whole time. и он объяснил, о чем же был закон все это время. Because the law of Moses was generally about physical examples, Потому что закон Моисеев был по большей степени о физических примерах, but God all along meant those things to represent spiritual principles. но Бог дал этот закон для того, чтобы представить нам духовные примеры. The Jews themselves understood this. Сами евреи понимали это. For example, when the Old Testament said, don't cook a calf in its mother's milk, Например, когда говорится в законе, что не готовь ягненка в молоке матери его, козленка, they understand that to mean that we should be just to the way we treat animals. они понимали, что мы должны быть справедливыми в том, как мы относимся к животным. One another. И также друг к другу. So the Jews understood that the law had a spiritual meaning. То есть евреи понимали, что у закона было духовное значение. But that's the fourth way in which Jesus fulfills the law. Но это четвертый способ, которым Иисус исполняет закон. He reveals the actual meaning behind the physical things in the law. Он раскрывает истинное значение за физической ширмой закона. Like Jesus says in Matthew 5, Как Иисус сказал в Матфея 5, it was said to you of old,
Сказано было вот. But I say to you. It was said to you before of old, Это было издавна вам сказано, but I say to you. но я сейчас вам говорю. So do you see the depth of the means of the ways in which Jesus fulfilled the law and the prophets? То есть вы видите глубину этих значений, которым Иисус исполнил закон и пророков. In his perfect life, В его совершенной жизни, in his sacrificial death, в его жертвенной смерти, in literally living out all the expectations of the Old Testament, в буквальном исполнении всех ожиданий Ветхого Завета and in spiritualizing law. и в одухотворенности закона. That's why I believe this is the theme verse of Matthew. Вот почему я верю, что это ключевой стих Матфея. Scholars don't usually agree with me on that. Ученые обычно не соглашаются со мной в этом. The most commonly chosen theme verse in Matthew is Matthew 1:21. Чаще всего избираемая тема Матфея – это Матфея 1:21. It's a good theme verse. I like that one too. Да, это тоже очень хороший отрывок, мне он тоже нравится как тема. Matthew 1:21. Она родит сына, и ты назовешь его Иисусом, потому что он спасет свой народ от грехов. So basically, then Mary will give birth to a son, Jesus. То есть в основном как бы Мария даст рождение своему сыну Иисусу. He will be the Messiah and will save people from their Он sins. станет Мессией и спасет людей от грехов. One of the things I like about this Одна вещь, которая мне нравится об этом, is the theme verse of Matthew is announced to Gentiles. что Oh, excuse me, not to Gentiles, but to the poor people. Ключевой стих, тема Матфея, она была объявлена бедным людям. One of the sub-themes of Matthew Одна из подтем Матфея is that salvation is for the poor people – это то, что спасение для бедных людей and for the Gentiles, и для язычников. which is interesting Что очень интересно, because Matthew is known as the gospel for the Jews, correct? потому что Евангелие от Матфея, нами всеми предполагается, что это Евангелие написано евреям. So since it's the gospel for the Jews, И если это Евангелие для иудеев, just like in the book of Romans, как говорится в книге Римлянам, God has to remind them Бог должен был напомнить им, it's for the Gentiles also. что также это и для язычников. Another passage that's been identified as a theme verse of Matthew Другой отрывок, который тоже был указан как основная тема Матфея, is the very famous verse, Matthew 28:18-20. это очень знаменитый стих Матфея 28, 18-20. Another sub-theme I want to mention for the book of Matthew Еще одна подтема, которую я хочу упомянуть о книге Матфея, is the kingdom of God. это Царство Божие. Matthew emphasizes the kingdom of God probably more than any other book. Матфея подчеркивает Царство Небесное наверняка больше, чем любая другая книга. Virtually every parable in Matthew is a kingdom parable. Почти каждая притча в Матфея – это притча о Царстве. We won't see that so much today Мы сегодня не сильно это увидим, because the kingdom parables start after what we're going to cover. потому что притчи о Царстве, они начнутся после того, что мы пройдем сегодня. But we'll see that the Sermon on the Mount Но мы увидим, что Нагорная проповедь is about the kingdom of God. о Царстве Бога. Now, a few things to remember Есть несколько вещей, которые нам нужно помнить, as you're reading the book of Matthew. пока мы читаем книгу Матфея. I'll just mention these very briefly. Я просто быстро их упомяну. There's a strong Jewish element in the book. Есть очень сильный иудейский элемент в книге. It definitely has a Jewish feel to it. И наверняка у него есть еврейское поле для применения. And like I already said, Как я уже сказал, Jesus fulfills the Jewish expectation. Иисус исполняет надежды иудеев. In the book of Matthew, В книге Матфея customs such as hand washing, такие правила, как омывание рук, he doesn't bother to explain them. он не парится, чтобы объяснить их. Whereas Luke or Mark explains them. Когда Марк и Лука, они объясняют их. For example, in Matthew 15 verse 2, Например, Матфея 15 стих 2. he just says the washing of hands Он просто говорит, что омытие рук, and assumes you know what he's talking about. и типа никто об этом не говорит, предполагается. So he assumes you're Jewish. И это предполагается, что ты иудей. But I'm guessing you're probably not Jewish. Но, наверное, я думаю, вы не иудей, да? So to understand Matthew, you need to learn a fair amount about the culture of the Jews. И поэтому, чтобы понять Матфея, вам нужно изучить эту сферу культуры иудеев.
Either that or read Luke where it explains it to you. Или прочитайте Луки, где это все вам объясняется. Because Luke is clearly more geared towards the Gentile. Потому что Лука намного больше так язычникам тоже адресует. Another feature of Matthew that reminds us that it's of its Jewish nature. Еще одна черта Матфея, которая говорит, что это Евангелие адресует иудейскую природу. Unlike the other Gospels, Не так, как другие Евангелия. it uses Aramaic words without translating. Книга Матфея использует арамейские слова без перевода. Like korban, Например, карбан, and raka. или рака. In fact, По сути, some of the very earliest church fathers, одни из ранних отцов церкви, for example, Origen например, Ориген theorized that the first version of Matthew, предполагал, что первая версия Матфея, the original manuscript, was actually in Aramaic. оригинальные письмена были на самом деле на арамейском языке. And then it was translated into Greek. И потом они были переведены на греческий язык. There's actually no evidence for this directly. Ну, вообще-то нет никаких доказательств этому. But it's possible. Прямых. Но это возможно. Another element that shows you it's more Jewish. Другой элемент, который показывает, что это более еврейская книга. In Mark and Luke, it's called the Kingdom of God. В Марке и Луки это называется Царство Божье. But in Matthew, it's called the Kingdom of Heaven. Но в Матфея это называется Царство Небесное. I remember once several years ago in Boulder. Я помню, несколько лет назад в Болдере there was a guy teaching a class. He wasn't very experienced. Был парень, который преподавал нам, и он не был очень опытен. And he spent almost the whole class saying how the Kingdom of Heaven И он провел почти всю лекцию, говоря о том, как Царство Небесное, is somehow different from the Kingdom of God. оно немножко как бы отличается от Царства Божьего. And those of us who know the Bible very well were like Те из нас, которые знали Библию достаточно хорошо, они себя чувствовали так, cringing the whole time. ну типа все время кривились. Because Matthew and Luke use the terms exactly the same. Потому что Марк и Лука используют термины точно так же. But you probably know Jews don't like to say the word God. Ну, наверное, вы знаете, что иудеям не нравится говорить слово Бог. When they write down the word God, Когда они пишут слово Бог, they go G blank D. они пишут Бог, Г. Бог-Г. And they would not say the word Jehovah. И они не говорят слово Иехова. So when Matthew talks about the kingdom of heaven, Потому что, когда Матфей говорит о Царстве Небесном, he's probably being sensitive to the Jews. он наверняка просто чувствителен к иудеям. Another point which is interesting, you might not notice. Еще одна вещь, она интересная, возможно, вы ее не заметили. Only Matthew tells the people that his mission is only to Israel. Только Матфей говорит людям, что его миссия это только лишь прийти к Израилю. Right, we all know that Jesus said his mission was to the Jews only, right? Да, вы все, наверное, знаете, что Иисус говорил, что моя миссия это послужить пропавшим овцам дома Израиля. But that's only in Matthew. Но это только в Матфея написано. Isn't that interesting? Не интересно ли это? Another part about Matthew, which you might be surprised. Еще одна вещь о Матфея, о которой вы можете удивиться. The mention of the Samaritans in Matthew. Упоминание о самарянах в Матфея. There's not a lot of good things said about the Samaritans in Matthew. Немного хороших вещей говорится о самарянах в Матфея. You know the parable of the Good Samaritan? Знаете притчу о добром самарянине? That's not in Matthew. Ее нет в Матфея. And it's not that Jesus didn't say that, obviously. И это не значит, что Иисус не говорил эту притчу, конечно же. But Matthew is nicer to the Jews in a sense. Но Матфей просто более добрый с иудеями в каком-то смысле. Okay, another thing to be aware of in Matthew. Еще одна вещь, которой мы должны быть осведомлены в Матфея. I almost don't even need to say it. Я даже не должен это говорить почти. Is we see Jesus fulfilling the messianic expectations. Что мы видим, что Иисус исполняет мессианские ожидания. The fulfillment of prophecies. И исполняет пророчество. Another unique aspect of Matthew is the Jewish leaders look very bad. И еще одна вещь о Матфея это то, что иудейские лидеры выглядят очень плохо. I'm not saying that Matthew is correct and Luke is a lie. Я не говорю, что Матфей был прав, а Лука соврал. I believe everything that says in Matthew happened, it actually happened. Я верю в то, что сказал Матфей произошло, то действительно произошло. And everything that Luke said happened, it actually happened. И то, что Лука сказал произошло, тоже действительно произошло. But it is true that in Matthew the Jewish leaders look really, really bad. Но также правда, что в Матфее иудейские лидеры выглядят очень-очень плохо. Whitewashed tombs.
побеленные могилы, brood of vipers. вы отродья змеиные. Again, Matthew is really going after the Jewish leaders. Да, Матфей действительно как преследует еврейских лидеров. He's really tough on them. Он очень строг с ними. Certainly more than Luke or John. Конечно же, больше, чем Лука или Иоанн. Another point is about the organization of the book of Matthew. Еще один момент это насчет организации книги Матфея. It's organized with events that happened. Она организована так, что события, которые случились, And then a long speech. потом длинная речь какая-то. And then things that happened. Потом снова какие-то вещи происходили. And then a long И speech. потом снова длинная какая-то речь. And then things that И happened. потом вещи, которые происходили. And then a long speech. И длинная речь. One point about Matthew. Один момент насчет Матфея. It's more carefully organized than the other four Gospels. Она более аккуратно организована, эта книга, чем другие Евангелия. It's written very, very carefully. Она написана очень-очень аккуратно. It's organized thematically, not chronologically. Она организована тематически, а не хронологически. So Matthew collects parables about the kingdom. То есть Матфей собирает, допустим, притчи о царстве. You should not assume the first he said this, and then he said this, and then he said Мы this. не должны предполагать, что вначале он сказал это, потом он сказал это, а потом он сказал это. And then he collects some events. И потом он собирает какие-то события. Now some of those events may have occurred between the parables or something like that. И наверняка некоторые из этих событий произошли между притчами, которые говорились. Generally, for a Near Eastern writer, chronology is not very important. Но для ближневосточного писца на самом деле хронология не так важна. Another thing that I'll bring out Еще одна вещь, которая всплывает, is that Matthew tells us that Jesus is God with us. Матфей говорит, что Иисус это Бог с нами. Jesus as the Son of God, Иисус это Сын Бога, and Jesus as the Son of David. и Иисус это Сын Давида. Another point is that Peter plays a more important role in Matthew. Другой момент, что Петр также играет более важную роль в Матфея. Matthew has 28 chapters, В Матфея 28 глав, and yet its writing style is the most concise of the four Gospels. и все равно стиль написания самый He generally gives the least detail, сокращенный, concise, more, Да. Содержательный. Хорошо. Он- condensed. Да-да-да, окей, сжатый, да, Condensed. сжатый, окей, сжатый. So Luke almost always gives more details. То есть Лука почти всегда дает больше деталей. John almost always gives more details. Иоанн всегда дает почти больше деталей. Matthew has more to cover, У Матфея есть больше тем, чтобы покрыть. so he's very concise. Поэтому оно очень концентрировано. Okay. Another point about Matthew, the last one for now anyway, И на сейчас последний пункт у Матфея, is that in Matthew the apostles look better than they do in Luke or в Mark. Матфея апостолы выглядят намного лучше, чем они выглядят в Луке или Марка. And John also, they look very, very foolish. И в Иоанна тоже они выглядят очень глупыми. But Matthew actually is relatively nice to the apostles. Но Матфей относительно добр с апостолами. Okay. Хорошо. Now the structure of Matthew, Теперь структура Матфея. to remind you of this, Позвольте мне напомнить вам. it's a narrative, a story, Это какая-то история, and then a рассказ, speech, и потом речь, and then a narrative, a story, и потом снова рассказ, And then a какая-то speech. история, и потом снова речь. and these are the 5 narratives, И вот 5 рассказов, the 5 long lessons. 5 длинных уроков. You should not assume Вы не должны предполагать, that everything in the Sermon on the Mount is a single sermon. что все в Нагорной проповеди это одна проповедь I реально. hope this doesn't make you stumble. Я надеюсь, вас это никак не Hope you're not thinking, oh no. и что вы не подумаете, о нет, So this is not an exact transcript of a sermon. это не полностью запись вот этой проповеди. Now, it might be, Нет, ну может быть, but it's probably not. но скорее всего нет. It's Matthew's summary of what Jesus taught about the kingdom. Это итог Матфея о том, что Иисус учил о царстве. Do you mean he never gave a sermon on the mountain? То есть, значит ли это, что он никогда не проповедовал на горе? I'm sure he did. Я уверен, что проповедовал. I'm confident there was one sermon he gave Я уверен, что есть одна проповедь, которую он дал, that everybody said, yeah, that was the classic sermon.
И вы бы сказали, что вот это классическая проповедь. But don't be surprised if Matthew took a few things out, Но не удивляйтесь, если Матфей вытащил пару вещей оттуда. put a few things in that he said in a different sermon. Вставил пару других вещей, которые он сказал в другой проповеди. So, for example, in Matthew, when you have the Beatitudes, Например, в Матфея, когда у него есть what? and Luke, when you have the Beatitudes, Заповедь блаженства. Заповедь блаженства, it's quite different. она отличается от той, что в Луки приведена. But Jesus probably gave this sermon, Но наверняка Иисус проповедовал 30 times. 30 раз. I'm sure you're aware that in America we're having a politics right now, Я yes? уверен, что вы знаете, что в Америке у нас сейчас политические всякие. And the presidential candidate, И есть несколько кандидатов, they go from city to city and city. которые ездят из города в город. They give almost the same speech everywhere, И они почти во всех городах одну и ту же речь делают. but they adapt it a little bit to the situation. Но они немножко ее приспосабливают к ситуации, в которую они We can попадают. assume that Jesus did this, Мы можем предположить, что Иисус сделал это. and some of the minor differences in Mark and Matthew and Luke can be explained by this. И некоторые минимальные различия в Матфея, Марка, Луки, они могут объяснить это. So anyway, these are the 5 major discourses or speeches. В любом случае, есть вот 5 основных речей. Now here's the outline of Matthew. It's very simple. А вот план Матфея, он очень простой. Genealogy and birth, Генеалогия и рождение, preparation for his ministry, приготовление к служению, ministry to Israel, служение Израилю, and then rejection and travel to Jerusalem. и дальше отвержение и путешествие в Иерусалим. The believers become more and more faithful. Верующие становятся более и более The верными, enemies become more and more angry. враги становятся более и более злыми. It's all pointing towards Jerusalem. И все это указывает на Иерусалим. In Luke, this is even a stronger theme. И Лука это даже еще более такая твердая тема. Luke has everything pointing towards Jerusalem. У Луки все указывает на Иерусалим. And then, of course, there's Jesus in И, Jerusalem, конечно же, есть Иисус в Иерусалиме, passion and death, страсти и смерть, resurrection and commission of the apostles. воскресение и заповедь апостолов. Now, I'm afraid we're only going to cover the first 3 parts. И я боюсь, что сегодня мы покроем первые 3 части. Sorry. Извините. Now, here are a list of the Old Testament prophecies, Вот список ветхозаветных пророчеств, the specific prophecies, конкретных пророчеств, the actually stated prophecies которые заявляют, что они пророчества, that Matthew mentions. которые Матфей упоминает. There are a lot of them. Есть много из них, Oh, look at this. но посмотрите на эти. There's a lot. I don't know, 30, close to 30 of them. Около 30 есть пророчеств. If Matthew mentions that many prophecies, Если Матфей упоминает так много пророчеств, then this is clearly a big theme for Matthew. тогда наверняка это большая вещь для Матфея. And often he's very self-aware of what he's doing. И часто он осведомлен о том, что он делает. Just in case you don't get it, Просто если вы не понимаете he этого, says this happened to fulfill such and such prophecy. он говорит, что вот что случилось, чтобы исполнить то или иное пророчество. The one with yellow asterisks, he Те, says, которые с желтыми звездочками, он говорит, hey, this thing that just happened, вот эта вещь, которая только что произошла. in case you didn't know, this is fulfilling something in the Old Testament. Если вы не знали, то это исполнение того, что написано That в Ветхом Завете. happens, I don't know, 5, Это происходит 6, 7, 8, 7, 9, 8, 9, 10, 10, 10 or 11 times. 10 или 11 раз. Jesus says this happened to fulfill the Old Testament prophecy. Иисус говорит, это случилось, чтобы исполнить ветхозаветное пророчество. Now, I obviously don't have time to go over each of these. Ну, конечно, у меня нет времени, чтобы каждый из них объяснить. We would never finish. Мы бы никогда не закончили. But what I'm going to do is feature a few of them in a few minutes. Но что я сделаю, это представлю некоторые из них через пару минут. All right. So, Хорошо. now, in my notes, В моих заметках have a bunch of technical stuff, у меня есть много технических вещей, like the date that it was written, типа дата, в которую было написано, discussions about who wrote it, дискуссия о том, кто его написал, about which came first, Matthew or Mark. типа что было первым, Матфея или Марка. Oh, that's boring. Это нудно. So I'm going to skip all that. Я пропущу все. All right. Sorry. Извините. So here's what we're going to do. И вот что мы сделаем. We're going to go through just 5 or 6 of the fulfilled prophecies. Мы пойдем через 5 или 6 исполненных пророчеств. This is how
Matthew presents Jesus to Вот us. как Матфей представляет Иисуса. In Luke, В Луки Jesus is revealed by his life and his ministry. Иисус изображен через призму своей жизни и служения. In Luke, Jesus fulfills the Messiah В Луки Иисус представляется как Мессия by what he did, через то, что Он сделал, by his healing, через Его исцеление and by his bringing good news to the Gentiles и через Его проповедь хорошей новости язычникам and to the outcast и отшельникам, and to the people that nobody gives respect to. и людям, которых никто никогда не уважал. So in Luke, Jesus is the Messiah То есть в Луки Иисус это Мессия because of his lifestyle из-за Его стиля жизни or because of the things that he did, или из-за вещей, которые Он сделал, because of his ministry. из-за Его служения. In John, В Иоанна Jesus is the Messiah Иисус Мессия because of the claims that he made из-за заявлений, которые Он делал, and because of the miracles that he did. из-за чудес, которые Он совершал. But in Matthew, Но в Матфея Jesus is the Messiah Иисус Мессия, because he fulfills the prophecy потому что Он исполняет пророчество, and the Old Testament messianic expectation. ветхозаветные и мессианские ожидания. So in John, you learn about Jesus because of his claims То есть в Иоанна ты узнаешь Иисуса из Его заявлений and his miracles. и Его чудес. In Luke, you learn about Jesus В Луки ты узнаешь об Иисусе from the way he interacted with the people. из того, как Он взаимодействует с людьми. In John, you learn about Jesus В Иоанна, Matthew, в Матфея, through the way he fulfilled the prophecy. через то, как Он исполняет пророчество. So let me give some examples. Позвольте привести некоторые примеры. For example, Matthew 1, verses 20 through 23. Матфея 1, стих 20-23. Let's read that. Давайте прочтем. Когда же он это задумал, явился ему во сне ангел Господа, от Господа. «Иосиф, сын Давида, не бойся взять Марию в жены», — сказал он. «Ребенок, которого она носит, зачат от Духа Святого. Она родит сына, и ты назовешь его Иисусом, потому что он спасет свой народ от грехов». Все это произошло, чтобы исполнить то, что сказал Господь через пророка. «И вот дева зачнет и родит сына. Его назовут Иммануил, что значит «с нами Бог». Alright, so Jesus fulfills the prophecy in Isaiah 7:14. То есть здесь Иисус исполняет пророчество в Исаии 7:14. The virgin will be with child. Дева родит сына. Now, Matthew has more than one point he's trying to make here. У Матфея больше, чем один смысл, который он пытается сюда заложить. One point is that he fulfilled the prophecy. В одном смысле он говорит, что он исполнил пророчество. But more important is what his fulfillment tells you about Jesus. Но более важно, что это исполнение говорит нам об Иисусе. What do we learn here? Что мы здесь узнаем? Jesus is Son of Man, Что Иисус это Сын Человека, and Jesus is Son of God. и Иисус это Сын Бога. Those are the two natures of Jesus. Это две природы Иисуса. He's human. Он человек. He's very human. Он очень человечен. He's the son of Mary, Он Сын Марии. and he's also the Son of God. И также Он Сын Бога. Right. Jesus is God with us. Иисус это Бог с нами, Эммануил. It's interesting if you ignore the genealogy. Очень интересно, если вы игнорируете генеалогию, That's his outline. это просто его типа план, как он появился. Believe it or not, his genealogy is his introduction and outline. Верите или нет, но его генеалогия также представляет этот план. I'll explain that later. Я чуть-чуть попозже объясню. But the beginning of Matthew Но в начале Матфея, is right here. вот здесь. What's the first thing he tells us? И какая первая вещь, которую он нам говорит? Jesus is God with us. Иисус это Эммануил, Бог с нами. And what's the last thing he tells us? И какая последняя вещь, какую он нам In говорит? Matthew 28:20. Матфея 28:20. That Jesus is God with us. Что Бог это, Иисус это Бог с нами. What's the first thing John told us? Какая первая вещь, которую Иоанн нам говорит? Jesus is God with us. Иисус это Бог с нами. And what's the first thing that Matthew tells us? И какая первая вещь, которую Матфей нам говорит? Jesus is God with us. Иисус это Бог с нами. In Matthew, Jesus never actually claims to be God. В Матфея Иисус на самом деле четко никогда не заявляет, что Он Бог. He does in John.
Он заявляет в Иоанна. but he never actually says the words, I am God. Но Матфея, он как бы не говорит реально слова, что «я But Бог». I would argue Но я бы поспорил, the fact that Jesus is God is shown more in Matthew than any of the other Gospels. факт, что Иисус Господь показан в Матфея более, чем в других любых Евангелиях. I'll give you some examples later on. Я приведу вам позже какие-то примеры. So Jesus is fully human, То есть Иисус это полностью человек, and Jesus is fully God. и Иисус это полностью Бог. You know, I wish I had a sample of Jesus' DNA Вы знаете, мне бы очень хотелось иметь образец ДНК Иисуса and a sample of Mary's DNA. и образец ДНК Марии. Each of us has 46 chromosomes. У You know? каждого из нас есть 46 хромосом. 23 from your mother, 23 от вашей матери, 23 from your father, 23 от вашего but you отца. get your mitochondria from your mother. Но вы получаете все митохондрии от вашей мамы. So did Jesus have Mary's mitochondria? То есть у Иисуса были митохондрии Марии. That's kind of a fun question. Это очень веселый вопрос. But from this prophecy, Но из этого пророчества we learn something very, very important. мы выучим кое-что очень важное. Jesus, Иисус fully human, полностью человек, fully God. полностью Бог. Jesus is God with us. Иисус это Бог с нами. See how deep this is? Видите, как это глубоко? And you read this, И вы читаете это, he says this was to fulfill, и там говорится, что это было, чтобы исполнить, but it's not just that. но не только в этом смысл, We learn about Jesus. что мы узнаем об Иисусе. All right, here's another prophecy that Jesus fulfilled. Вот еще одно пророчество, которое Иисус исполнил. Matthew 2:15. Матфея 2:15. Там он оставался до смерти Ирода. Это произошло, чтобы исполнилось то, что сказал Господь через пророка. Из Египта призвал я сына моего. Oops, Упс. I spelled Hosea wrong. What did you spell wrong? I spelled Hosea wrong. Исайя неправильно написал. Осия. All right, Мы fixed. поняли, все, исправили. Now this might be my favorite prophecy fulfillment. Это, наверное, одно из моих любимых исполнений пророчеств. Partly because it gives the skeptics such a hard time. Частично, потому что оно дает скептикам очень тяжелые дни. The opponents of the Bible being inspired, Оппоненты Библии, они вдохновлены. they probably use Matthew more than any other New Testament book. Они наверняка используют книгу Матфея больше, чем любую новозаветную книгу. They say that Matthew made so many obvious mistakes. Они говорят, что Матфей, он так много очевидных ошибок He допускает. takes the Old Testament completely out of context. Он полностью вырывает Ветхий Завет из контекста. Let me tell you, these people have no idea what they're talking about. Позвольте сказать мне, эти люди вообще не имеют представления, о чем они говорят. They don't understand the Old Testament, Они не понимают Ветхий Завет, but Matthew does. но Матфей понимает. So what do we learn from Matthew 2:15? Что мы изучаем из Матфея 2:15? From the first prophecy, we learn that Jesus is Son of Man and Son of God. Из первого пророчества мы выяснили, что Иисус это Сын Человека и Сын Бога. From this prophecy, we learn that Jesus is Savior. А из этого пророчества мы узнали, что Иисус Спаситель. Out of Egypt I called my son. Из Египта призвал я Сына Своего. Now here's why the skeptics complain. И вот почему скептики жалуются. If you go to Hosea 11 verse 1, Если вы пойдете в Осии 11 стих 1, he's not talking about the Messiah at all. он вообще не говорит о Мессии там. He's telling the Jews Он говорит иудеям, that I called you out of Egypt. что я призвал вас из Египта. Well, we know what that's about. Но мы знаем, о чем это. So the skeptics say Matthew is totally abusing the Bible. И скептики говорят, что Матфей полностью неправильно использует Библию. But that's because they don't understand the concept of foreshadow Но это потому, что они не понимают концепцию предтечи. or prefiguring. Или Because прообраза. Да. Jesus fulfills the messianic expectation. Иисус исполняет мессианские ожидания. How many ways did God call His Son out of Egypt? Сколькими способами Бог призывал своего Сына из Египта? As they say, how can I count the ways? Как они говорят, как я могу посчитать эти способы? Because God called Moses out of Egypt. Потому что Бог призвал Моисея из Египта. And God called Israel out of Egypt. И Бог призвал Израиль из Египта. And God called Jesus out of Egypt. И Бог призвал Иисуса из Египта. And God calls us out of Egypt. И Бог призывает нас из Египта.
God called Moses out of Egypt to be savior of Israel. Бог призвал Моисея из Египта, чтобы быть спасителем Израиля. God called Jesus out of Egypt to save the Gentiles. Бог призвал Израиля из Египта, чтобы спасти язычников. Because to be called out of Egypt Потому что быть призванным из Египта is to be saved from slavery. это значит быть спасенным от рабства. And in order to get out of slavery, И чтобы выйти из рабства, we need a savior. нам нужен спаситель. That's why Jesus went down to Egypt. Вот почему Иисус пошел в Египет. And so when people say that Matthew doesn't know what he's talking about, И когда люди говорят, что Матфей не знает, о чем он говорит, it's the critics who have no idea what they're talking about. это критики, которые не понимают вообще, о чем они говорят. Out of Egypt, God called you. Из Египта Бог призвал вас. He called the church. Он призвал церковь. He called Israel. Он призвал Израиль. And how did he call us out of Egypt? И как Он нас призвал из Египта? By sending his savior. Послав своего спасителя. Moses said to Pharaoh, "Let my people go." Моисей сказал фараону: отпусти моих людей. Why did he have to let his people go? Почему он должен был отпускать его людей? Because if you're in Egypt, you can't worship God. Потому что если ты в Египте, ты не можешь поклоняться Богу. I don't know if you realize the reason Moses gave. Я не знаю, понимаете ли вы причины, которые Моисей представил My фараону? people need to leave Egypt because as long as they're in Egypt, they can't worship God. Мои люди должны выйти из Египта, он сказал, потому что здесь они не могут прославлять Бога. And like it says in Isaiah 59:1 and 2, И как говорится в Исаии 59:1-2, our sin separates us from God. наши грехи отделяют нас от Бога. So figuratively, Поэтому фигурально out of Egypt he called his son, из Египта он призвал своего сына, so that his son could have a relationship with him. чтобы у сына могли быть отношения с ним. This is very deep. Это очень глубоко. So my question is this: И мой вопрос вот какой. have you come out of Egypt? Вы вышли из Египта? I hope so. Я надеюсь. Okay, next. Хорошо, следующий. Matthew 2:23. Матфея 2:23. So from the first one we learned that Jesus is Son of God and Son of Man. Из первого мы узнали, что Иисус это Сын Бога и Сын Человека. From the second one we learned that Jesus is Savior. Из второго мы узнали, что Иисус это Спаситель. Are you beginning to see what I mean when I say Вы начинаете понимать, что я имею в виду, когда говорю, that Jesus is revealed through how he fulfills the prophecy? что Иисус представлен тем образом, по которому Он исполняет пророчество. That's how we learn about Jesus. Вот как мы узнаем об Иисусе. It's a bit subtle at first. Это немножко сбивающе с толку So поначалу. our third one is Matthew 2:23. Но третье это Матфея 2:23. Давайте прочтем. «И придя туда, поселился в городе под названием Назарет. Так исполнилось сказанное Господом через пророков, что его назовут Назареем». All right, and of course, again, this is one of the skeptics' favorites. И, конечно же, это одно из любимых скептических пророчеств для скептиков, точнее. Matthew is just making it up as he goes along, Матфей просто придумывает историю, когда он рассказывает ее. and he's not even doing a very good job. И он даже с этим нехорошо справляется. Where's this prophecy Где это пророчество, that Jesus would be called a Nazarene? что Иисус будет назван Назареем? What's he talking О about? чем он вообще говорит? What he's trying to do, Что он пытается сделать? he's sort of taking the biography of Jesus Он типа берет биографию Иисуса, and he's working backward и он отматывает ее назад, to make it appear like he's fulfilling something, чтобы сделать вид, как будто он что-то исполняет. even when it's not even true. Но даже когда это и неправда на самом деле. That's what the skeptics say. Вот что говорят скептики. But again, they Но have no снова, idea what they're talking Они about. вообще не представляют, о чем они говорят. They should probably study the Bible. Они должны, наверное, Библию изучать Or побольше. maybe ask a Christian. Или спросить у христиан. Because Jesus is the Nazarene. Потому что Иисус Назарей, I think we mentioned this last я week. думаю, мы на прошлой неделе это упоминали с вами. In Isaiah 11:1 and 2, Да, в Исаии 11:1-2. it says, branch. Вот там называется он ветвью. You will be the branch. Он будет ветвь. And Nazar И Назар means branch. означает ветвь. In Isaiah 11, В Исаии 11 it says Messiah is the branch of Jesse. говорит, что Мессия это ветвь Иесея, отрасль Иесея. And in Jeremiah 23:5, И в Иеремии 23:5 it says he's the branch of David. говорится, что он ветвь Давида, отрасль. And he's both of those things. И он обе этих вещи, потому что Because branch is Nazar.
Потому что ветвь – это Назар. And Jesus lived in a town called Branch. Иисус жил в городе, который был назван Ветвь. That's a funny name for a town. Это очень интересное имя для города, да? How did they come up with that name? Как они придумали это имя? I think God put it in their mind. Я What do you думаю, think? Бог вложил это в их разум. Что вы думаете? But remember, the reason we're looking at these prophecies Да помните, причина, почему мы смотрим эти пророчества, is not just because that's kind of cool, не потому, что это круто как-то, but because of what it tells us about Jesus. но потому, что они говорят нам об Иисусе. What does it tell us? Что они нам говорят? Jesus is King. Иисус – это царь. So here's the question. И вот вопрос. Is Jesus your King? Иисус ваш царь? According to the Bible, Согласно Библии, He's King of Kings. Он царь царей. He's royalty. Он это знать, да. So is Jesus your King? Иисус ваш царь? I think that's a good question to ask. Я думаю, это хороший вопрос, чтобы задать. Next, Следующий. Matthew 12, 15 through 21. Матфея 12, 15-21. Узнав об этом, Иисус оттуда ушел. За ним пошло много народу. Он всех исцелил. Он велел им никому не говорить о нем. Все это произошло, чтобы исполнилось сказанное через пророка Исаию. «Вот раб мой, которого я избрал, возлюбленный мой, отрада моей души. Ему я дарую мой дух, и он возвестит мой суд народу. Не будет спорить он, не будет кричать, речей на улицах произносить не будет, не переломит надломленного тростника, и фитиля гаснущего не загасит, пока не приведет к победе справедливость. И на имя его будут уповать народы». A beautiful picture of the Messiah. Прекрасная картина Мессии. I don't know how they say it in Russian. A Не знаю, как bruised, по-русски. verse 20. A bruised reed he will not break. Сказано, что не преломит надломленного тростника. Just a delicate piece of grass. Просто нежный кусочек травы. He doesn't even break it. Он даже не надломит его. What a beautiful picture of how gentle Jesus is. Какая прекрасная картина того, насколько нежен Иисус. It says a smoldering wick. Здесь говорится фитиля гаснущего. It's not even burning anymore. Он даже уже не горит. Гаснущего написано. Just a little smoke, Просто немножко он тлеет. but he doesn't put it out. Но он его не загасит. And Jesus is amazingly powerful. Иисус невероятно сильный. The most powerful man who ever lived. Самый сильный человек, когда-либо живший на земле. How do you feel around powerful people? Как вы чувствуете себя рядом с сильными людьми? Maybe inspired, Много вдохновляются, but maybe afraid. но, может быть, мы боимся. In ancient times, В древние времена powerful people probably inspired more fear. сильные люди наверняка внушали больше страха. Jesus is the most powerful man who ever lived. Иисус самый сильный человек, который когда-либо жил. And yet simultaneously the most gentle man who ever lived. И в то же время он и самый нежный человек, который когда-либо жил. Jesus brought justice to the nation. Иисус принес правосудие народу. How do you bring about justice? Как вы приносите правосудие? Generally through war. Обычно через войну. But Jesus brought justice Но Иисус принес правосудие through peace. через мир. What do we learn about Jesus in this passage? Что мы об Иисусе узнаем в этом отрывке? He's the King of peace. Он царь мира. And we can feel safe. И мы можем чувствовать себя в безопасности. He's gentle. Он нежен. He's not a harsh king. Он не суровый король. Next, Дальше. Matthew 21, Матфея 21, 4 through 5. 4-5. This prophecy combines the prior two prophecies. Это пророчество включает в себя два пророчества, объединяя. So let's read this one. Давайте прочтем. Это произошло, чтобы исполнилось сказанное через пророка. «Скажите дочери Сиона, вот царь твой к тебе направляется. Он кроток и восседает на осле, на молодом осле, сыне ослицы вьючной». This is very deep. Это очень глубокое. Now you could read it, Вы можете прочесть его, you could take it literally, можете воспринять это буквально, because it is literal. потому что это буквально. The prophecy did say,
Пророчество действительно говорило. He'd ride into Jerusalem on a donkey, Он приехал в Иерусалим на осленке. and maybe on a colt or something like that. И, наверное, на козленке или что-то. And Jesus actually did that. Иисус действительно сделал это. But what do we learn from that? Но что мы учим из этого? Now, when a king rides as conqueror into a city, Когда царь въезжает как завоеватель в город, what does the king ride? на чем царь едет? A horse, of course. На коне, конечно же. When I was a kid, we had a show. Когда я был ребенком, It was called Mr. Ed. у нас была Mr. Ed. That's a TV show. Mr. Ed. шоу, окей, мистер Эд. They said a horse is a horse. Он говорил, конь это конь. Of course, of course. Конечно, конечно. I don't know why I just said that. It just popped into my head. Не знаю, почему я это сказал, просто пришло в голову. It's about a horse who talked. Это шоу было о коне, который разговаривал. Jesus is king, Иисус это царь, like we saw in Matthew 2:23. как мы увидели в Матфея 2:23. But he's a gentle king. Но он нежный царь. He rides in on a donkey. Он въезжает на осленке. He's humble and he's gentle. Он скромен и нежен. Lucky for us. К счастью для нас. Let's go to Zechariah 9, verse 10. Давайте пойдем к Захарии 9, стих 10. It's the prophecy that's being quoted here. Это пророчество, которое цитируется там. Let's read Zechariah 9. Okay. Я вам прочитаю. Nice. 10 стих, да? Да, 9 есть. Он истребит колесницы в Ефреме и коней боевых в Иерусалиме, и лук боевой будет сломан. Он возвестит мир народам, его владычество будет от моря до моря и от реки до краев земли. You read 9 and 10? Нет, это 10. С 9. «Возликуй великим ликованием, дочь Сиона, кричи от радости, дочь Иерусалима. Вот царь твой идет к тебе, погляди, торжествующий, победоносный, кроткий, верхом на ослице и ослице, сыне вьючного животного». И так дальше. Он истребит колесницы. And it says here, И здесь он говорит, he's going to reign as king он будет править как царь from the river от реки to the end of the earth. до конца земли. The river might be the Euphrates River Река, наверное, могла быть речкой Ефрат or the Jordan River. или Иордан. Doesn't really matter. Не так важно. Both were, in a sense, the border of the kingdom. Обе в каком-то смысле были границей царства. So it says he's going to be the king of the Jews. И здесь говорится, что он будет царем евреев He's going to be the king of the Gentiles. и будет царем язычников. He's going to rule over the whole earth. Он будет править над всей землей. But he's a gentle king. Но он нежный король. Last, Последнее, and we'll take our break after this one, I guess. и мы возьмем перерыв. Matthew 27, 6 through 10. Матфея 27, 6, 10. Старшие священники, взяв деньги, сказали: эти деньги нельзя класть в сокровищницу, на них кровь. Посоветовавшись, они решили купить на них поле горшечника, чтобы хоронить там чужеземцев. Поэтому поле это стало называться полем крови и зовется так поныне. Так исполнилось сказанное через пророка Иеремию. И взяли они 30 серебряников, цену, которую дал за него народ Израиля, и отдали их за поле горшечника, как велел мне Господь. So here it's talking about the 30 pieces of silver. Здесь говорится о 30 серебряниках. Now, as usual, Как обычно, don't just focus in on the fact не просто фокусируйтесь на факте, that Jesus fulfilled the prophecy. что Иисус исполнил пророчество. That's for apologetics. That's for sharing your faith. Это для апологетики, для того, чтобы делиться верой. That's great. И это классно. But this is also for you. Но также это для вас. It's for you to learn about Jesus. Для вас, чтобы вы узнали об Иисусе. What does this tell us about Jesus? Что здесь говорится о нем? Well, if you go to Zechariah 11, Если вы пойдете в Захарии, 11 главу, verse 13, стих 13, let's read that. давайте прочтем. Дорогой Макс. 11:13. Господь сказал мне: брось их к горшечнику. Высоко же они меня оценили. Я взял 30 шекелей серебра и бросил их в доме Господнем для горшечника. So what this is telling me Что это мне говорит? is that we, Это что мы,
Individually, Лично мы betrayed God. Мы предали Бога. We sold God out. Мы продали Бога. For how much? За сколько? 30 pieces of silver. За 30 серебряников. Why 30 pieces of silver? Почему 30 серебряников? That was approximately the price of a slave at that time. Это была приблизительная цена раба в то время. What's it tell us? О чем это говорит нам? Jesus became a slave Иисус стал рабом, to save us from slavery. чтобы спасти нас из рабства. It's not an accident Это не случайность, that the price of Jesus' betrayal что цена предательства Иисуса was also the price of a slave. была также ценой раба. All of us rejected Jesus. Все мы отвергли Иисуса. All of us sold him out for the price of a slave. Все мы продали Его за цену раба. Jesus became a slave Иисус стал рабом, to save the slaves. чтобы спасти рабов. He took our place Он занял наше место in so many ways. в многих способах, Because giving his blood, потому что, отдавая свою кровь, it paid the blood price that we owed. Он уплатил эту кровавую цену, которую была на нас. And here in this passage it's interesting И здесь этот отрывок очень интересный, because the blood money, потому что кровавые деньги, the price of a slave, цена раба, was used to buy the potter's field, она была использована для того, чтобы купить поле горшечника, which was a place to bury the Gentiles. которое было место, чтобы хоронить язычников. The blood money Кровавые деньги was used for the Gentiles. были использованы для язычников. The price of a slave Цена раба was used for the Gentiles. была использована для язычников. So this tells me that Jesus' blood money Это говорит мне о том, что Иисуса кровавые деньги, is for the Jews and for the Gentiles. они для иудеев и для язычников. Now we're going to take our break here, И сейчас мы сделаем перерыв. but do you realize this? Но вы понимаете это? Almost everything we need to know about Jesus, Почти все, что нам нужно знать об Иисусе, we learn from the prophecies he fulfilled. мы узнаем из пророчеств, которые он исполнил. So let's take a break. Давайте пойдем на перерыв.